Оно бежит на меня. Блин. Пока так я попытаюсь через чердак выбраться. Хорошо, что не знаешь, что у нас чердак есть такой высокий. Потому что мне рассказали, что это тварь из прошлого. Когда-то у Робы был вот такой вот после окончания Второй мировой предок. Он был очень на него похож. И однажды он восстал из могилы. Или, возможно, это друг Робы, который заразился из клана. Это просто теория. Блин. Так, пока он ловится, я уже в другом месте. Все, подписывайтесь.